Уже у Ростовской области блогер Олександр Нойнец пише: Пожары на складах боеприпасов в Ростовской области. Сначала я подумал, что это просто такой нехитрый генеральский традиционный промысел списать немного мат-средств по причине форс-мажора. Но, похоже, эти люди действительно в подготовке к теоретическому наступлению на майские праздники возбудились настолько, что в итоге спалили даже окрестные села. А как такое сделать путем подрыва военных складов, я вообще не очень понимаю. Что ж, тем лучше, бойцам на фронте полегче будет каждый снаряд, взорванный в Ростове, это снаряд, не взорванный в Украине. Вообще неплохо. Война уже привела к тому, что противнику пришлось оставить четыре населенных пункта на собственной территории. Представляете, что будет, если на территорию России войдут долгожданные правосеки? Я – нет. Олега Купян дописывая. Не обязательно денег. Заметают следы боеприпасов, убывших на Луганщину и Донеччину. Официально же они туда не поставляются. Джейсон поділився зворушливою історією і просить усіх приєднатися до такої спонтанної акції. Любі друзі, одному з особисто мені знайомих ветеранів Другої світової, 10 травня, виповнюється 97 років. У серпні 2014-го він втратив в АТО свого єдиного онука. Івана Залужного напишіть йому листівку з будь-якого кутка землі. Скажіть пару слів підтримки і подяки. Це його перший день народження без його онука Івана. Адреса Іван Оникійович Залужний Україна 69121, місто Запоріжжя, вулиця Товаріщеська, будинок 70, квартира 36. У Фейсбуці цей пост має вже 2,5 тисячі поширень. Але якщо ви напишете листівку ветеранові, то буде краще ніж просто поширення. Мордор он Fire. Как раз до травневых свят столичные майстри створили мангал с ручным ящиком. Подарунковий набир назвали Мордор он Fire, а пояснили идею просто. Ничто так не успокаивает нервы, как вид горящего мордора тихим летним вечером. Цена – 1200 гривен. Решили за часть вырученных денег от мангалов снабдить центры психологической помощи для бойцов такими же. Думаем, ребятам понравится. Валентин Шпаков, утикавится. Региональные представительства на России не интересуют? Засновник інтернет-видання Вочер Максим Саваневський коментує відеоролики Українського інституту національної пам'яті. Пам'ятаємо, перемагаємо. Дуже зворушливими він назвав ці відеороботи. Автори роликів пояснюють: у кожного є речі дорожчі за життя, і в цьому ми єдині. Давайте подивимось один із роликів. Звичайна вишня. Але я був ладен віддати життя, щоб захистити тих, хто її. Виростив у кожного є речі, дорожчі за життя, і в цьому ми єдині. А росіяни тим часом обговорюють хор святих отців, який виконує пісню про Чебурашку. Блогер 51.com оприлюднив цей відеозапис. Шатэ коментуя. Не в ту сторону рашку скрепы ведут. Монахи поют чебурашку. Детки, пчелки танцуют взрослый стриптиз. А хор деток поет притончик гонит самогончик. Умора. Зигмунд Фрейд в гробу рыдает. Антверп поясняя, Так иногда поступают на выпусках семинарий. Семинарский хор поет какую-нибудь забавную песню с серьезным выражением лица. Юмор, господа, юмор. Історія з путінськими нічними вовками не вщухає. Нагадаю, ті планують мотопробіг на честь 70-річчя перемоги. Заїхали вони в Білорусь, а далі в Польщу вовків не пускають. Влада Польщі відмовила їм у в'їзді в країну. Лідер байкерського клубу Олександр Хірург Залдостанов спробував звинуватити Європу у бойкоті вовків. Але вийшло у нього це не дуже зрозуміло. Послухайте. Те, кто затевают русофобию, русофобию затевают, вот это вот, вот это, затевают все вот это, это я этим людям это и адресовываю. Доиграйтесь Вот с этой русофобией, которую вы, которую вы затеваете. Но я не говорю, не адресую это а конкретным, людям. Более того, я благодарен польскому народу за, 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 за поддержку. Я только что об этом сейчас сказал. А что вы имеете в виду? Чем это может кончиться? Слушайте, давайте меня не провоцируйте. Я sí, на, вот, вот на этим вопросом сами, сам ответил сам вот, на этот вопрос, ejemplo, а куда, чем все это может кончиться? Вот конечно, эта вся, вот эта вся продолжающаяся вот эта истерия, простая, которая, знаете, иногда. Трусоватый человек, который трусоватый, знаешь, или крыса, которая загнана в угол, она может кинуться, кинуться и укусить. А трус может иногда с перепугу выстрелить. Понимаете, я вот это имею в виду. Вот, этот, вот, вот эта вот истерия, она, она сама, вот эта бракобесия, она может заставить их нажать на курок. Что потом будет, это только да, я думаю, что не надо никому объяснять. Я это имею в виду. Ще одну вагому заяву напередодні зробив байкер Андрій Бобковський. Той сказав, що на польському кордоні в них обшукали все: кожну шкарпетку і косметичку. Все робили жорстко, але в рамках закону. Інтернет не витримав і вибухнув купою фотожаб.